Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Чергова оперативна нарада розпочалася не із хороших новин. Після засідання із Дніпробленерго стало відомо, що три об'єкти у місті будуть відключені. В п'ятницю пройшло совіщення в Дніпробленерго. У директора по продажам. который озвучил, что у нас отключаются Восток Руда 19.07, отключается теплосеть и отключается в ЖРЭО. По определенным задолженностям, которые присутствуют на сегодняшний день, поэтому у нас будет после данного оперативного совещания отдельно с каждым из предприятий так называемое совещание, чтобы понять, Какая общая сумма долга, какие штрафы, какие пени, какую сумму признаем, какую не признаем. Матимемо надію, що что это вопрос у позитивному позитивном ключе. адже через отключение этих предприятий пострадают и другие. И вот те объекты, которые подключены к этой подстанции, новые. Вот Они же будут отключены, в том числе канализационная насосная станция номер два. В таких погодных условиях может привести к непредсказуемым результатам. Чистое место» работает в обычном режиме. Основным проблемным питанием ⁇ підприємства є боржники. Договора идут, заключаются, люди немножко пошли больше на заключение договору. Хотелось бы отметить должников. Я здесь выписал некоторых должников, у которых есть задолженность по оплате. Это мы сейчас говорим о предпринимателях, частных предпринимателях нашего города. Я назову их. Это Василиненко и Левус, это лотки возле Санрайса, которые не, не платят уже 20, одна 20 месяцев, другая 21 месяц не платят. Зубова, это Опека на ДИА. 19 месяцев нет оплат. Лугова, лоток возле Продуктовый лоточек, который по Франко 52, 25 месяцев нет оплаты. Орлов, лоток-проказник, 25 месяцев нет оплаты. Аханская, магазин Глория, 16 месяцев нет оплаты. Савчук, парикмахерский вокзал, 19 месяцев нет оплаты. Чернова, магазин Агросфит, 20 месяцев нет оплаты. Хотелось бы, наверное, сказать так, что к этим людям, у которых уже столько задолженности, мы будем применять немножко более радикальные меры. И пускай тогда они обижаются, если мы сделаем перерасчет и весь этот долг возвратим им назад с полигона. Прото, заместник городского главы, вы объяснили, что решить это питание треба законно? Должна быть вымога, которую они должны получить. Если они вам не отвечают на эту вымогу, у вас есть возможность либо подать в суд, либо вот таким вот образом, как мы сегодня делаем. Это вправе делать руководитель предприятия, если абсолютно никаких нет ни эмоций, ни понимания о том, что весь город может просто погрянуть в мусор. Поэтому хотелось бы, скажем так, к этим неплатильщикам обратиться следующим образом. Мы с вами все прекрасно понимаем. Нам сегодня надо жить в чистом городе, и завтра надо жить в чистом городе. Для того, чтобы он был чистым, необходимо платить. Поэтому убедительная просьба погасить долги, которые имеются перед предприятием чистым местом. Комунальне підприємство вже активно займається прибиранням міста і ремонтними роботами. Прозводилася уборка на неділю парка слави Бульбала Свобода і Це по предписанню управління ЖКХ. Вивоз производился на двох кладбищах. демонтированы дорожні знаки по рішенню виконкому 14 штук. Проводився трав, значит, второй мікрорайон. обкашивался район Нового парка, вот это. Багуна, улица Багуна от Маяковского до 50 лет, по Багуна переулок вокзальный Монолит, по улице Кропоткина Комфи, Кропоткина 8, и Казацкой Славы частично от Кропоткина до Гагарина выполнена. Делается забутовка улица Франка, 110 квадратных метров выполнена. Значить, виполнене асфальтування дороги внутридворовых проїздів. Значит, дорога від пілона до вокзалу 86,7 шість метра квадратних і внутрідворові проїзди Франко 52, 29, 27. дев'ять двадцять сім. Уложимо тонн. Металісти знову дають про себе знати. Керівник водоканалу повідомив про розкрадання кришок люків. Значить, к сожалению, його забдовіли воровство. Крышей на водопроводных и канализационных колодцах. И вот буквально значит, за пятницу и выходные дни пять таких случаев значит, у нас в городе. Соответствующим образом мы вызывали туда полицию, оформляли все это дело протокольно, готовим пакеты документов, направляем заявление для того, чтобы полиция смогла, как говорится, позаниматься данными обстоятельствами. Ну, естественно, те колодцы, которые были разукомплектованы этими лицами, мы их, естественно, накрыли. Другими крышками, за счет того, что у нас там есть какое-то количество в запасе, ну и мы стараемся держать какое-то количество. Это железобетонные имеются в виду или Нет, это чугунные. Это чугунные? Да, это чугунные. То есть и это, к сожалению, нет. там мы можем железобетонными накрыть где на зеленой зоне, где-то там и так далее, а, а здесь в, в, в данном случае все крышки на проезжей части. Да то есть ехали на машине, бросали крышки. Я ехали, так понимаю, конечно. у нас снова начали работать металлоприемники. Где-то начал принимать. Вот если до этого с ними были хорошо поработали, ну это в МВД, естественно. Вот, то, вот смотрите, буквально два месяца мы же об этом не говорили. Да? Мы И буквально вот в пятницу говорили об этом с Непородин. То есть работа была видна да, в этой да. части. Поэтому я значит, так понимаю, что значит, начал мы с вами принимать. будем опять обращаться в область. Будем просить, раз милиция нам не может помочь. Виходу я другого не вижу. То ж саме я наскільки мені известно, по Укртелекому влазять в сети, срабатывают, є сработки, опять украсть провода. Ну будемо боротися, значить. Крім рішення про передання цієї справи у компетентні органи Єгор Харитонов звернувся із проханням про співпрацю до жовтогоців. до всіх. Якщо бачите, що хтось вириває кришки люків, або хтось намагається їх їх. незаконно, не видите, будем так говорить, спецодежды и так далее, вызывайте милицию. Ставьте в известность милицию для того, чтобы были вызовы, для того, чтобы были основания для задержания данных лиц, которые, скажем так, не обозначают себя и выполняют незаконно работу. Также можно ставить в известность диспетчерскую службу, в частности, водоканала 5514, телефон, значит, диспетчерская служба работает круглосуточно. Жителів селища Суха Балка не залишать без води. Влада робить для цього все можливе. Значить, ми со своєї сторони прошлый раз докладував, по порученню городського голови підготували і направили апеляцію на рішення суда по, по ліквідації даного предприятия. Да, значит, ну и соответствующим образом от исполкома, насколько я знаю, направлено обращение в суд для того, чтобы все-таки представители городских властей включили ликвидационную комиссию. И второе значит, обращение к ликвидатору или к санатору начать по поводу передачи сетей объектов водоснабжения, водоотведения в коммунальную собственность города и на баланс управления ЖКХ. Про здоровье жовтоводцев и стан медико-санитарной части рассказала Нелли Тарасьева. Ну, на сегодня у нас вот первый раз, что у нас где-то за последние две недели у нас не заполнены все стационары, нет свыше кишечных инфекций, это очень хорошо, но идет повышение ангин, и плюс фарингитов. Понятно, что очень жарко, употребляют и мороженые, и холодные напитки, и поэтому заболеваемость здесь растет. М? Нет, нет, к счастью, нету. И э, травматология, хирургия тоже, в общем-то, все немножко сейчас недозагружены. Но мы подводим итоги э, за полгода. У нас за полгода у нас 102% выполнения койка дня. То есть у нас большой нагрузкой работала детская инфекция, там порядка на 130%. Э, неврология плюс детское отделение. Эти превышали э, свои показатели намного больше, чем э, мы снизили количество коек. С 1 числа уже будет тоже у нас закончено курсы Северин по детской хирургии, будем проводить операции тоже детям. Мы уже начали, 15-16 лет, там по протоколам до 5 лет все-таки оперировать пока не будут, но будем просматривать, тоже вводить эти операции у нас. Есть большая проблема, у нас сломался аппарат рентгенологический для дентальных снимков, то есть снимков зубов. Мы посмотрели, это чешский аппарат, его нужно там полностью доукомплектовывать, достаточно Э, серьезно, таких э, старый аппарат, таких, в общем-то, сейчас запчастей нет. Пересмотрели приблизительно, чем пользуются наши частные клиники, какой можно аппарат купить, но это нужно порядка 60 тысяч. И э, в области мы говорили с Кеменчанским районом, э, встретились с ними и э, говорили с главным экономистом, надеемся, что и выйдет на это наше сессия, о том, что э, если закрыт роддом, вот у нас рожает, у нас почти 50% процентов горелорода в и роды пятихатские больше, порядка 200-300 родов, это только вот за полгода, это пятихатский район, плюс хутор Петровского. Есть возможность заключения, вот Кринчевский, они сельрада заключилась в Днепродзержинском, и они проплачивают деньги. То есть мы тоже сейчас дали задание просчитать, сколько приблизительно стоит пребывание на койке и с кесарево сечения, так и, в общем-то, я думаю, что будем выходить на для того, чтобы мы тоже заключали договор с пятихатками, потому что субвенция идет только на жителя города, иначе мы просто с таким финансированием не выйдем. Ну, по КШП у нас тоже проблема, они и не объявляют пока закрытие, а мы, понятно, что если нам переходить на собственное, то нам надо набирать кадры, нам нужно все это. Это мы просчитывали письмо написанное Лениченко, что если мы набираем полностью кадры, это нам до конца года только нужно порядка 400 7 тысяч. Если мы берем о том, что мы говорили, письмо есть тут в, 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 в исполкоме. Если мы э, забираем на себя энергоносители, так как были в гороно энергоносители платил город, если мы забираем на себя энергоносители, то нам нужно будет э, всего 200 тысяч. Но это считайте только на 4 месяца. Если брать на год, то понятно, это вдвое экономия меньше. Ну, будем тоже пробовать. Если они смогут существовать так, то ну, говорят уже нет. Ну, пока еще официальных документов нет, но нам это, конечно, сложнее, потому что и так финансирования нет практически. Работа коммунальных предприятий на том уровне обеспечения, который есть, выполняется. Хотелось бы попросить, чтобы э, управление ЖКХ дало заявку на выполнение работ напротив магазина «Журавушки» и вниз туда, к стратегии, потому что уже много аварийных случаев, которые видел нас своими глазами. И по этой причине хотелось бы, чтобы эти работы выполнены были и э, изыскать возможности по выполнению работ. Если вам действительно потребна эффективная реклама, телекомпания «Степ» имеет наибольшую глядацьку аудиторию, та демократичні цены навіть у прайм-тайм.